Всем привет! Продолжаем детальный разбор видеоредактора VSDC. И сегодня мы рассмотрим, как удалить посторонний шум из видео. Такой шум обычно бывает двух типов. Либо однотонный фоновый, либо треск и другие резкие короткие звуки. Мы рассмотрим оба варианта. В видеоредакторе VSDC есть встроенный фильтр по борьбе с шумами. Называется Gate. Этот фильтр удобен для удаления нежелательных шумов между нужными нам звуковыми эффектами. Он в определенной мере эффективен при распознавании устойчивых источников шума, таких как гул, шипение и тому подобное. На сцене у нас видео с достаточно громким фоновым шумом. Я учусь на третьем курсе по специальности мастер по обработке цифровой информации. И сегодня... Давайте добавим фильтр Gate. Девушка у нас начинает говорить примерно через 1,5 секунды с начала записи. Поэтому выставим курсор на 0,7 секунды и с этой точки зададим появление фильтра. Фильтр у нас добавился с настройками по умолчанию. И мы сразу слышим, как был срезан фоновый шум. Я учусь на третьем курсе. Фильтр имеет свои настройки. Но если честно, меняя настройки, я заметил совсем незначительные изменения в уже заданном фильтре шума. То есть настройки по умолчанию самые оптимальные. Если все-таки решите поэкспериментировать с настройками, обратите внимание на параметры атака и восстановление. Давайте послушаем, что у нас получилось. Я учусь на третьем курсе по специальности мастер по обработке цифровой информации. И сегодня я вам расскажу о нашем техникуме, немного о его истории, о нашей студенческой жизни и о профессиях, которым тут обучают. Мы слышим, что на начальном этапе фильтр справляется очень неплохо. Но на определенном участке записи, видимо в тот момент, где имеются более длинные паузы, между словами идет волнообразное изменение голоса. И сегодня я вам расскажу о нашем техникуме, немного о его истории, о нашей студенческой жизни и о профессиях. То есть фильтр, стирая шум в паузах между голосом, искажает и сам голос. Звучит не очень приятно. Из чего можно сделать вывод? В некоторых случаях фильтр Gate нам подойдет, а в некоторых нет. Если убранный с использованием данного встроенного фильтра шум нас не устроит, мы попробуем воспользоваться другим способом. Для этого нам понадобится дополнительная программа. Сразу предупрежу, пугаться не надо, программа небольшая и понятная. Работа с ней не вызовет сложностей. Программа называется Audacity, кто-то с ней наверняка знаком. Это бесплатный аудиоредактор, но при этом он имеет широкий функционал. В описании под видео я укажу ссылку на официальный сайт для скачивания данной программы. Установка программы стандартная, на этом я останавливаться не буду. Возвращаемся к нашему видео, из которого мы планируем удалить шум. Разделяем его на видео и аудио. Для выделения звука этого в принципе делать не обязательно, но эта выделенная дорожка у нас будет удалена и заменена на другую. Переходим в экспорт проекта, правая кнопка мыши, извлечь аудио. Выбираем место, экспортируем. Открываем программу Audacity, здесь файл, открыть, выбираем наш аудиофайл. Вот наша звуковая дорожка, здесь уже визуально виден шум. Вот на этих участках девушка у нас не говорит, поэтому здесь должна быть просто тонкая линия. У нас же в этом месте графически отображается амплитуда. Это и есть фоновый шум, который присутствует на протяжении всей записи. Выделяем фрагмент с шумом, но без других ненужных нам звуков. Переходим в эффекты, подавление шума. Создать модель шума. Таким образом мы задали программе, какой именно шум нам нужно будет удалить. Теперь выделяем всю дорожку, также мышкой или сочетанием клавиш. Опять переходим в эффекты, подавление шума. И теперь жмем ОК. Обратите внимание, как изменилась наша амплитуда. Шум убран. Экспортируем получившийся файл.
Возвращаемся в наш видеоредактор, удаляем аудиодорожку и вставляем наш новый аудиофайл. Объединить обратно в единый файл мы не сможем, но если есть необходимость, можем объединить эти файлы в единый спрайт, либо вставить аудиодорожку внутрь видео. Смотрим, что у нас получилось, слушаем, сравниваем. Я учусь на 3-м курсе по специальности мастер по обработке цифровой информации. Я учусь на 3-м курсе по специальности мастер по обработке цифровой информации. И другая ситуация. На видео иногда бывает треск и другие резкие короткие шумы. Я учусь на 3-м курсе по специальности мастер по обработке цифровой информации. Здесь я их добавил специально. В видеоредакторе есть встроенный аудиофильтр для борьбы с данным явлением. Я с ним поэкспериментировал, мне его работа не понравилась. В принципе, им пользоваться можно, например, если вам не нравится треск костра или счетчик Гейгера в сталкере. Но корректно удалить шум с помощью данного фильтра получится только если в нашем видео нет других важных звуков, например, голоса человека. В этом случае, удаляя шумы, фильтр может исказить и этот голос. То есть данный фильтр подойдет нам не во всех случаях. Однако, если вы решили попробовать воспользоваться фильтром, находится он вот здесь. При использовании обратите внимание вот на эти параметры. Но треск нам убирать все равно надо. В этом случае вновь воспользуемся аудиоредактором Audacity. Тем же способом извлекаем аудиодорожку и открываем файл в аудиоредакторе. Забегая вперед, скажу, что помимо подавления шума, в данном редакторе есть возможность убрать и другие посторонние шумы. Для этого имеется функция удаления щелчков. Но мы удалим наши посторонние звуки другим, абсолютно безотказным способом. Визуально мы уже видим места с треском. Выставляем сюда курсор и увеличиваем масштаб амплитуды. За счет того, что мы увеличили амплитуду, мы сможем хирургически точно вырезать данный объект. Обратите внимание на шкалу времени. Длительность щелчка составляет сотые доли секунды, поэтому на нашем видео это никак не отобразится, рассинхрона не будет. Я удалю два первых щелчка на аудиодорожке. Можно не удалять фрагмент с посторонним шумом, а на указанном участке наложить на него эффект тишины. И обратите внимание на таймер в нижней части аудиоредактора. Здесь у нас указано время аудиофайла. Оно должно соответствовать длине исходного видео. Если в результате вырезания участка или погрешности при использовании разных программ звуковая дорожка у нас стала не той длины, мы можем изменить это. Просто перейдите в эффекты, смена скорости и скорректируйте скорость аудио. Сейчас мы видим, что время нашей аудиозаписи изменилось чуть более 0,1 доли секунды. Далее также экспортируем обработанный аудиофайл и смотрим, что у нас получилось, слушаем, сравниваем. Я учусь на 3-м курсе по специальности мастер по обработке цифровой информации. И сегодня я вам расскажу о нашем техникуме.
И я учусь на третьем курсе по специальности мастер по обработке цифровой информации. И сегодня я вам расскажу о нашем техникуме. На этом все. Было интересно — подписываемся. Было неинтересно — тоже подписываемся с надеждой, что будет лучше. Всем пока!